Добрый день, с вами на канале Евгений Александрович. Сегодня ко мне в мастерскую привезли дверь от холодильника Indesit. Теперь я буду здесь менять уплотнитель. Смотрите, в каком состоянии. Конечно, состояние уплотнителя не самое лучшее, но менять его надо, потому что он уже холодильнику много лет. Такое состояние просто ужасное. Сейчас буду его менять. Вот так приходит уплотнитель в таком состоянии в коробочке. Сейчас я буду его распаковывать и при вас его устанавливать. Для этого что нам это пригодится? Для этого нам нужна отвертка, плоская отвертка и саморезики. Саморезики я использую вот такие. Вот они, вот такого размера. Вот. Сейчас начну вам показывать, как это все делается. Для начала его надо снять. Как его снимать? Что делать? Берем плоскую отвертку и вытаскиваем его. Но прежде чем это все сделать, надо проверить другой уплотнитель, который ко мне пришел. Коробочку. Смотрим размеры. Стандартные размеры на каждый холодильник свой. Вот чтобы не запутаться, то есть записан размер 57,1 на 65,4. Вот, видите? Вот. Сейчас я буду менять уплотнитель и вам все покажу. Сначала мы снимем старый. Демонтаж старого уплотнителя происходит по-разному. У Indesit сложнее всех. Потому что у стеновых проще меняется. Вытаскивается, по крайней мере. Потом здесь подпираю. После этого, конечно, пальцы у меня устают, но приходится это делать. Приходится делать эту работу. Вот таким образом я его. Обычно, когда я вытаскиваю, оттуда выходит куча всякого мусора. У кого молоко скисшее, у кого все что угодно. Чего только не было за большой опыт работы с этим холодильником. А вот даже сейчас какая-то там грязюка сидит. Так вот, теперь надо здесь подевать, вот даже какая-то там вода. Ужас. Катастрофа. Менять его, конечно, надо. Для вашей же гигиены, санитарии. Ужасно. Видите, как тяжело его снимать. Ужас просто. Многие думают, что уплотнитель поменять это недолго, что он на клей сажается. Любимая фраза всех людей: он сажается на клей. Чтобы ускорить работу, я беру кусачки, кусачками его режу, чтобы легче с места установки. Видите, он потом идет сразу. Какое состояние? Вот он, чудо-уплотнитель, в шикарном состоянии. Так как он у меня в мастерской, я его сейчас под напором воды помою, чтобы это, лучше было состояние двери. Сейчас я его скачу быстренько. И чистенький вам покажу, как я его буду ставить.
Сейчас я его уже помыл, он уже чистый. Видите, сколько тут было всего. Я его отмыл. Тут очень было грязно. Все я отмыл под напором воды. Теперь будем, скажем, когда вы меняете уплотнитель и делаете это с душой, рекомендую в ванну снимать вашу дверь, опускать и менять уплотнитель. Вот как делаю я. Я помыл в ванной саму дверь. И сейчас я буду ставить уплотнитель, чтобы было красиво. Все-таки же делать надо на совесть. Чтобы делать на совесть, надо вот так делать, таким образом. То есть, теперь я оставляю уплотнитель. Многие люди не любят менять уплотнитель, а я вот люблю менять уплотнитель. Да, это Марокко. Есть моменты, где мороз. Но все же. Когда уплотнитель мы соберем, я его буду закреплять на саморезах для надежности, а не сажать на клей. Вот в данный момент сейчас покажу вам, как я это все вставляю. Вот пока дверь стоит. Так что вам было видно. Вроде видно. Вот. Сейчас я буду здесь все это укладывать. Вот таким образом буду все укладывать. Делать эту работу надо. Работа несложная, просто нужно иметь терпение, чтобы ее сделать. Ну, на самом деле, поставить уплотнитель сюда, на дверцу, это самое простое, что можно сделать это самим. А вот отрегулировать уплотнитель на месте, дверь, это самое сложное. То есть поменять уплотнитель, снять старый и поставить новый, это несложно. Но закрепить его несложно, а потом придется его регулировать на самом холодильнике. Это самая долгая процедура, которая занимает много времени. Ну, мне принесли его так, что я его все собрал, а потом уже, ну, то есть сами увезут и сами поставят. Как-нибудь получится, я, конечно, не знаю, потому что сколько раз я сам ставил уплотнитель, не все двери сразу садятся как надо. Приходится постоянно что-то регулировать, контролировать. Но я, правда, предупреждал, что устанавливать не так легко, как всем кажется. То есть замена уплотнителя это как бы отдельная графа в ремонте холодильников. И к этой работе надо подходить тоже серьезно. Это многие думают, что это наклеить и все. Ну тут-то было. Вот я тоже вот. Раньше я тоже ставил, потом приклеивал. Ну там вот эти края. Но лучший способ это вот сейчас поставить его, потом саморезом закрутить, и в принципе будет нормально. Потом как бы вот так он будет смотреться. Видите? Вот так он. Вот так он. Потом будет крепить саморезом. Хорошо, что меняем на морозилку, а не на холодильник. Там обычно износ всегда есть, обычно по бокам там рвется, но по бокам рвется, это не значит, что надо его менять. Морозилки менять надо всегда. У кого индивид много лет, я уверен, что там столько всего накопилось, и вся эта плесень, которая у вас там сидит, вся эта плесень остается с вами. Чтобы от этого избавиться, надо либо снимать двери, мыть их под напором воды, либо вот как я, либо менять уплотнитель и ставить его красиво, чтобы нормально встал. Вот, вроде все закрепил. Он бы по идее держаться может, но даже саморезом не крепить, но для, скажем, для закрепления результата. Сейчас я закреплю его саморезами и потом еще раз в ванну заброшу, чтобы уплотнитель немножко разошелся. А то он у меня вот смятый как гармошка. То есть сам уплотнитель, вот он, видите, он сжатый. Его надо, чтобы он был вот так. Потому что если он будет сжатый, при закрытии двери, дверь не закроется просто. Ну, дверь закроется, он будет открываться. Но есть свои хитрости регулировки, когда вы дверь после замены уплотнителя поставите, будете потом регулировать. То есть там тоже есть
особенности, которые тоже у всех получается. Ну вот, сейчас все получилось. Осталось только саморезом закреплять. Сейчас вам буду показывать тоже, как это делается. Берем крестовую отвертку. Берем такие саморезы. Вот я их раньше не ставил, сейчас я их начал ставить. И в принципе все нормально стало получаться с ними. Они очень... Закреплять надо, ну, то как аж делать? Я закрепляю, можно чаще, можно не чаще расстояние. Вот таким образом. Я вот не шуруповертом, а вручную. Я шуруповертом тоже работал. Ну, а когда у меня батарейка разряжается и нет времени зарядить, начинаю работать вручную, пальцы устают. Я подумал, да не надо мне это шуруповерт. Лучше я вручную закручу и все. Я же не мебель собираю. Подумаю, что пару раз крутить, закрутить. Вот эти надежные саморезики, которые я уже не расставил. И все нормально было. Ну так по всему периметру я и пройдусь. То есть вот такое расстояние соблюдаю. И нормально. Бывает, что и проскальзывает. Ну, он и так будет держаться, даже если я закрепил, он также будет держаться. Так по всему периметру я прохожусь, и все нормально становится. Ну все, уплотнитель я поменял. Вот обратите внимание, вот сюда я положил туалетную бумагу. Почему я ее положил? Потому что уплотнитель он сжатый. А чтобы его распрямить, нужна туалетная бумага. Ну, таким способом я пользуюсь. Все, тут я все закрепил саморезами, где мог. Вот если здесь остается расстояние, это не самое главное. То есть оно может быть больше, оно может быть меньше, это ничего страшного. Вот как бы все получилось у меня. Это все временно. То есть потом, когда вы дверь поставите на место, уплотнитель надо будет смазать подсолнечным маслом, потом дверь закрыть. Ну, тут еще проблема с петлями. Еще петли в этой двери надо регулировать, потому что кажется, что поменял уплотнитель, поставил дверь, все нормально. Нет, двери могут не закрываться. Тут надо иметь сноровку. Ну, в общем, всем, кому было полезно видео, смотрим меня дальше, мои полезные ролики. Всем пока-пока.